Всем привет! Сегодня буду делать обзор на щиты от киберхакера Метель. Сейчас смотрите. Сейчас будет. Сейчас это. Сейчас. Вот. Добро пожаловать в мод-меню киберхакера. Приятной игры. Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Я хорошо помню. Так. И вот я оказался здесь. Там должен быть следующий игрок, который сюда заходит. А я стою здесь. Сижу, наверное, стою. Это отмычку. Какая разница, просто побежали. Ой, там пусто. А, нет. О, это дверь на улицу, а это дверь пусто. Это вот игрок, оказывается, такими были. Вот. И игрок, когда сюда спускается, он идет вперед, сюда заходит, у него здесь вот. Так где? Ой, вот он. Вот он. А почему у него голова снеговика? О, внутри печки что-то есть. Дрова рубленые. Вот это. Я думаю, это просто картинка. Но это не картинка. А это что? Это подарок. Секретный подарок. Надо найти все секретные подарочки. Это как будто скулбоя. Помните, в новогоднем обновлении скулбоя были тоже подарочки такие. Ладно. Нужно проверить на паузе. Зайти вот уже на Алана. Так. Там собака. Ой. Вот еще один секретный подарочек. Их надо собирать, наверное. Здесь собака. С одной собачкой. Так. Ноуклип. Срочно искать. За карту бежать. Ладно, никакой за карту. Ладно. И пока ждите вторую часть. Ну, не будет второй части. Буду рассказывать в следующем видео, как скачать эти читы. Пока. Все.